Ох, ну что, друзья, со Старым Новым Годом к 3 часам ночи у нас с Маркизом получилась вот такая красота. Сидим и не верим. Да, как красиво, Маркиз. А у нас ли это дома? Вот он на кресле, там отражаются огонечки в зеркале. Саше спасибо за камин. Ване спасибо Норову за помощь. Поотваливались с потолка огоньки. Со скотча все равно мне пришлось их на иголочки вешать. Вот такие у нас башмачки, тут сапожки висят пряничные. Еще нет ни шаров, ничего, только хвоя и огни. Звезда рождественская мерцает. Сани, лыжи. Это Дед Мороз в санях, ангел, который любовь должен принести. Так интересно, даже огонек ему на сердечко попал. Вот так вот. Конечки, чашечки. Очень красиво. Ну все, вообще. Здравствуй, счастливая, прекрасная жизнь.